Всем здравствуйте! Если у вас есть дети, или вы ищете подарок ребенку-школьнику, то мой обзор может быть вам полезен. Весна у нас богата на дни рождения, особенно у дочкиных подружек, и чтобы не бегать в поисках подарков непосредственно перед гуляниями, решили посмотреть что-нибудь на Али. Эти холодильнички показались интересными, поэтому и заказали. Если заказывать один, то стоил он $19,99, решили заказать сразу два со скидкой в $2. К сожалению, поиски подешевле ни к чему не привели, их почему-то продают только оптом по 5-20 штук, тогда цена меньше чуть ли не в 2 раза. Наша белорусская таможня такое количество может посчитать коммерческой партией, рисковать не стали. Заказывала 23 января, перед китайским Новым годом, продавец трек дал только 4 февраля, что интересно, трек сразу показал, что посылка уже в пути, а 25 февраля мы уже держали в руках очередное китайское творение. Не могу не отметить упаковку, с почты забрала огромную коробку, размером 29 на 25 1016 сантиметров. Ничего не помялось, так как внутри коробки был приличный слой, 1,5 сантиметров, пенопласта. Позаботились китайцы, чтобы холодильники дошли в целости и сохранности. Внутри, как и заказывалось, 2 упаковки с холодильниками. На упаковке указан объем холодильника и инструкция по-китайски. Сами холодильники оказались больше, чем я их себе представляла. Высота 17 сантиметров, ширина 9 сантиметров, глубина 10 сантиметров. Для сравнения фото с наушниками, больше под рукой ничего не нашла. Один рассмотрим поближе. Сверху есть прорезь для монет, то есть его можно использовать как копилку. Крышечка сдвигается назад, внутри двойной стакан для ручек и карандашей. Дверь холодильника хорошо держится на магните. Внутри на дверке отделение для визиток и всякой мелочи. Внутри снизу выдвигается корзинка. И тоже есть отделение для мелочи. Вид сзади. Как водится, один холодильник дочка оставила себе. Цену считаю слегка завышенной. Хотя вещь довольно-таки оригинальная, в продаже таких подставок я не встречала. А надо ли вам дома такой холодильник, решать вам. Удачных покупок! Пожалуйста, не забудьте поставить лайк и написать комментарий.